Короче, по какой-то забытой причине очень много лет назад у меня в голове поселилась одна мысль, которая по сей день заставляет все артефакты со своим ником складывать в одно место. Да, можно было бы их сточить или продать, но откуда растут ноги у идеи о том, что когда-нибудь игрок, который нацепил на себя артефакты со своим ником, получит хоть какой-то бонус в бою, уже и не вспомнить. Недавно один герой, который пожелал остаться инкогнито, чекнул мой склад, написал письмо, и получилось буквально следующее. Так это что за помойка? Не смей трогать мой мусор. Дуэль гильдии тактиков на 12 уровне. Слева НПС от ветки природы с совершенным поднятием мертвецов. Справа же темный эльф-рашер с перком тактика. Непись угадал место начальной установки всадников и обогнал тех умертвиями по шкале. Тем самым сразу же нивелировал разбег. Вампир тоже не стал отсиживаться и смог быстренько усыпить гидру, за что и стал получать от фурок. Хоть разбега у ящериц особо и нет, половину стека умок они сносят, а при дамаге от фур еще и подкусывают. Не то чтобы по вкусу вкусно, но по сути вкусно. Совершенное поднятие мертвецов позволяет неписью отрезать у мертвей и продвинуть их по АТБ, за счет чего получается продамажить всадника. Тот, в свою очередь, хоть и ранен, но все еще способен выписать ваншот. Следом за этим Тэшке удается положить вампира и отрезать возможность воскреса. Я припарковался, родной. Умки же вернулись в игру, но лишь на время. Хоть численность и состав армии Некро на поле небольшой, их фракционная репутация не позволяет Тэшке расслаблять булочки. Фурия вроде и занимает хорошую позицию, которая кроет умок и позволяет вносить безответную дамагу, но духу нужно куда-то уходить от минотавров, поэтому отрезаны они прут через нее. И здесь в игру вступает плюс 3 БД от минотавра, которые прокают очень вовремя. НПС пытается перестроить духа поближе к ведьме, которая стоит на вампире, но товарищ минотавр со своим БД заставляет отойти подальше. Да остановись ты! И даже это самое подальше не спасает духа от натиска двух топоров. Но на то он и бестелесный, что может чудом пережить тычку. НПС кидает подрез, и дух пытается освободить вампира, но все внимание на минотавра. Сегодня мне везет. Некр еле успевает поднять зомби, чтобы в принципе выжить после удара минотавра. И вот на этом моменте Тэшка то ли подзабыл, как ему даже при прухе было непросто положить духа, то ли слишком поверил в свои силы. Он дамажит зомбака, но при этом не с той клетки, где сейчас воскреснет бестелесный. Этот неаккуратный ход стоит Тэшке потерянных отрядов, потерянного времени и в конечном счете потерянной победы. Некр, когда увидел, с какой клетки бил Минотавра, отреагировал однозначно. Вот это чё, Ром? Магическая дуэлька в гильдии тактиков на 18 уровне. Слева МР равностат. От дефолтного билда подружку. При этом у него накинут плащ для пробива вместо лука, что несколько сдерживает стрелковый урон. Магиня также играет по классике. Куча силы магии, искусный хаос и выбита хорошая скидочка на заклинания. Жирный Визирич первым делом выносит свою альтернативную версию и исключает возможность дебафов. Сразу подмечаем урон от стрелковых вредителей. Он просто никакой. Но как раз таки благодаря мантии на пробив удается преодолеть иммунитет Гаргульи и порушить ей защиту. Магиня отвечает дождиком по нижним построениям МР, где кшатрии подрубают натиск. Классические ракшасы также от натиска не отказываются, ведь нужно что-то делать с Визиричем, который прекрасно чувствует себя на фланге и отправляет титанов в секту свидетелей ваншота. Приятно было познакомиться. Ненавижу тебя. Гаргулья с минус дефом ловит на себе фокус стрелковый. Ракшасы же с временно топовой инициативой успевают их прикрыть, но прилетает рушащий защиту огнешар, и Джин выписывает пригласительный в ту же самую секту. Допускаем, что места там на данный момент ограничены, поскольку Титан возвращается в строй. Визирич позволил Титану поприсутствовать на поле еще какое-то время и докопался до архов, но вы сами видите, как вкусно они рядышком стоят. Магиня не упускает возможность кастануть дождик, а кшатри под вторым натиском отправляют Титанов все туда же. Коробочки у Гарги нет, и Джин уже в упоре. Ракшасы же возвращаются к големам, а Магиня пускает цепную молнию. У МР же сейчас нет выбора, щадить или не щадить своих. Ему нужно рушить защиту, поэтому свои тоже огребают. Подчищаются горгульи, и Джин танкует дождик, но пытается в связке с вредителями выжать все КПД из себя, разгоняя тем удачу, и фактически она становится максимальной. Гремлин бьет с руки нормально, и все, что нужно для победы, это максимальный урон от Визирича, который истратил весь запас ваншотов и не добил 2 хп голему. Ход Магини, подъем свидетелей тех самых ваншотов и победная цепная молния.
Что ж, на этом мы и завершим сегодняшний выпуск. Если вы показали, что такое достойная игра, или ваш соклановец попал в интересную ситуацию, то смело пересылайте ссылочку, не забыв рассказать о ключевых моментах, ну и конечно же играйте в удовольствие.